данном участке мы находимся здесь. У нас цель то, чтобы не предотвратить прохождение групп диверсионно-разведывательной группы. Это раз. Во-вторых, мы контролируем участок в районе Широкина и Коминтерного, потому что это два участка, через которые возможно один из возможных проходов на Мариуполь. Кроме этого, здесь находятся соседние подразделения, с которыми мы хорошо наладили взаимодействие. При этом мы Координация идет успешно, что со стороны руководства сектора М, что со стороны руководителей данных подразделений. вопросы типа если у нас находится здесь тишина или нет то могу сразу сказать что режима тишины здесь нету потому что в любой момент как неоднократно это уже было получается с той стороны начинается обстрел наших позиций они сообщают о том что данную территорию обстреливаем мы на широкие на северные районы Гнутово, но мы наблюдаем что выстрелы происходят и обстрел происходит с той, той территории Применяется идет не только стрелковый бой, снайперы выходят, но применяются минометы большого калибра. Кроме этого, последние, в несколь, последних несколько дней применялись залповые установки ГРАД, САУ, самоходная установка, крупная, ну, получается крупный калибр. И это все, грубо говоря, очень сильно идет по району Широкина. Був столяром, шафлем, дизайнером, дизайнером інтер'єра. Робив вулки, стріли. На Майдані був. Недовго, звісно. Це була наша четверта сотня самоборон. Телевізору набагато страшніше. Так воно якось тим самозбереження пропадає. Японці кажуть, що якщо ти цілий день там, не користуєшся якоюсь річчю, значить вона тобі не потрібна. На її тримай. Те ж саме. В житті розумієш, що тобі найближче, хто тобі навіть найдорожчий. Для життя, в принципі, більше, ніж це на мені мною тут і тарілка і пушка. Більше нічого не треба. Їздив на місяць додому і реально розумів, що там війна не менше, ніж. Тобто, бували випадки, що взрив пакети кидали, того що прапор висів. Там живе дружина натошника, який воює за Україну. Її попередження поставили, що ми вам кинемо пакети і кинули. Тобто все, весь акцент на молоді. Молодь зробила майдан. Да, він не був ідеальний, це патріотична молодь. Вона піднялася, так би нас і далі грабували. Насыпать. Угу. Угу. Может, это уже готовую да это сегодня варили? Сегодня 5 утра. А вот это вот это волонтеры. Смалец, смалец, сало в банках чудненько. Природные продукты но на войне в частности я вот с первого нашего выезда вот, год назад тогда мы 12 июня выезжали как бы, в Бердянск по легенде приехали освобождать Мариуполь. Ну, Поэтому уже договаривались, что мы в Мариуполь едем, они туда куда изначально нам говорили. Ну, вот, и все эти тражектора, военная техника, люди бегают, ну такие еще в дубках, старых и... Без касок там многие. Да, без сказок все мы были, да, без бронежилетов, в том числе я. Но. И нас повязали ленты на руке. Выступил а, выступал перед нами Ляшко. Выбивал слезу скупую мужскую сразу, потому что обстановка была такая, конечно, что все, что погрузили в автобус и приехали мы в центр города, где проходили основные действия. Ну, мы хороших отношений с ними, абсолютно, в общем со всеми, то есть какая-то взаимопомощь, взаимовыручка, и и, то есть, естественно, присутствует. И как ну, вы, ну, мы здесь уже стоим достаточно давно, поэтому у нас ну, да, в общем все местные люди знают. знают. А сейчас еще, тем более, уборочный сезон и сельскохозяйственный, ну, то есть да. еще больше появилось всяких контактов. Что, Алло. Ну, и на знакомство, и отношения, опять же, отличные. Держи, уже заряжён Там все ротации, мне же их издают Понятно А, видишь А да? ты Да Он у меня прокачан на этом он, давай, башню. А подожди, своего, ты ж видишь, смотрел. Классифицируй стрельбу. Еще раз повтори, пожалуйста. А ну бы я попробуй найти выход и вход. Ну, момент. Сейчас у нас идет. Произошло два раза обстрела с минометом по Широкину. Как бы пытаемся наши точки, где находятся сейчас наши парни найти места выхода с дальнейшей целью передачи информации на другие подразделения. Если будет получится, возможно, что и мы сможем данное.

Сколько это перемирие продлится? Так они, они объявили перемирие или что? Запросили. Перемирие. А, они ну, запросили, да? Ну, то есть они только что обстреливали, теперь запросили перемирие. Да, да, да. А как это, как происходит процесс запроса? Я не знаю, наверное, какие-то имеются каналы связи. Типа дипломатически. Но обратно что мы только что наблюдали прекрасно, что да, с нашей стороны таких выстрелов не было. Несколько минометных обстрелов да, на территории было. Стрелковые бой, почему-то не знаю, может у них закончились ли боеприпасы. Не знаю, наверное, что Ориентированного там. живут, больше новых видео вообще нету.

Я вважаю, треба робити акцент на правильності. Тобто, да, в кожному можуть бути свої погляди. Кожна людина по-своєму ставить акцент на, на радикальні дії, на активність, на пасивній. На кожні дії можна зробити е, виправдання. Тобто, і так зробиш, буде правильно, і не так зробиш, неправильно. І по-всякому зробиш, можна оправдати себе.